Добрый день. Белый герой. Белый герой не может быть черным. Он идеально создан. Приторно сладким бывает порой, когда флиртует осознанно. И если кому-то гадко вдруг станет от одиночества, белый герой некорректно рад выдавать пророчество. Он не упустит столь важный момент упомянуть о прошлом, только бы вас направить на путь нетерновников. Он скажет цветами проросшим, быстро подскажет, куда идти, чтобы не быть одинокому, даже если вам не по пути. Главное — быть безропотным, не волновать себя и других мечтами пустыми, зыбкими. Главное — статус и лодкой плыть. Меж статусов очень гибкой. Белый герой не снимает одежды, она всегда подшита. Он не растет, идеален, как прежде. Одежда вообще забыта. Всем он хорош, все любят его, слушают очень точно. Только цвета бывают порой такими от одиночества. Я игрок в одни ворота, без тандема и руки. Жаль смотреть на развороты, чьи-то фотомаяки, о досуге тихом ночи, где не встретишь мягкость тел. Я слежу глазами очень, понимаю, не предел. Не жалею о потерях, канут в омут на места. Никому уже не верю, начинаю все с листа. Опрометчивых историй, где все парами и в штамп, я наслушалась. Уволю тех, кто вольность просит сам. Я игрок в одни ворота. Все прочувствовала сполна обещаний повороты и про статус навсегда. Не хочу делить пространство с теми, с кем разнится мир. Я игрок в восьмую ноту. Человек, а не кумир. Не говори со мной на разных языках. Мы не у башни Вавилона. В каких бы удаленных уголках я ни была, ты главный человек моего дома. Ты лучшее пристанище души, ты свет во тьме. Так не туши, не закрывай его руками отрешенно. Не разрешай мне уходить опустошенный. Я не поверю ни единой фразе, так мимолетно кинутое лицо. Сломаешь — стану раненым птенцом, ползущим тяжестью крыла от грязи. Не разрывай узлы, которые не видит зрячий. Не прячь себя, иначе я заплачу слезами сильными, как ливень после ночи, словами рваными, которые не точно расскажут все оттенки моих мыслей. Они запнутся от обид, они зависнут между домов пустых в оконных рамах, между проемов штор и вечно равных наших улыбок, очень, мама, близко. Я на коленях, и колени низко. Затравленные вагоны, лица трафаретные, стертые, дыхание рваное местами, местами равное, утопают в мыслях своих каменных, тяжелых слезами, словами раненых. Смотрят на щеки соседние, ищут старость раннюю, не находят. Оправдывают свою внезапную, так смело вошедшую в дверь без стука, вмиг зачеркнувшую желание друга трогать линии, не накрытые марлями, лицо у зеркала закрывать веками, руками, ставнями, крепко-накрепко, чтобы ни черточки, наглухо. Одиноко в открытую форточку не выкинуть ее, не забыть. Упрашивать все бесполезно, года не спрашивают. Юбки короткие резать в припадке, боятся лет. Сохранить остаток беспечной той юности, бессердечной. Когда все просто, когда все вечны, боятся ее. Местами страшнее страшной меняет лицо, шею мажет вчерашней краской несвежей, щеки румяные,
бывшие в цвете, стоп, не кричите, все станем равны. В душе останемся вчерашние, дети мы, тихо, мирно, чуть больше возраста, потерпеть, стать мудрее ростом, телом, сердцем, умом выжечь слабость. Года дают в честь благодарить небо, радоваться. Я чувствую себя не погоревшим, потребности свои и всех вокруг, как будто чаша в зной проливший, как тот осел в хомут и в круг. Перебираю нервно четки избу спланированных дней, минута тянется минутой, так надо, только не быстрее. И я чувствую себя телегой дряхлой, колесами надрывно по мосту, бредущей отрешенно, безучастно, какому-то стандартному концу. Бывает, затаится мысль шальная, забыть на миг про правильность пути, и хочется сбежать на край, мечтая, и хочется на час себя спасти. Но в этот миг я слышу зачастую набат заветов четких и простых. Я голову склоню и протестую внутри себя, но главное — не вслух. Спасибо большое.